Приходит время, и двери начинают раздражающе скрипеть. Скрип, в свою очередь, давит на нервную систему, делает всех обитателей жилого помещения раздражительными и вынуждает с завидной регулярностью проявлять неадекватную реакцию на самые, казалось бы, пустяковые проблемы. Поэтому дверной скрип должен быть искоренен. Чаще всего проблема кроется в петлях. Обычная смазка здесь не поможет. Придется прибегнуть к секретному средству от дедушек. Почему начинает скрипеть дверь? Совершенно очевидно, что корень проблемы кроется в петлях, которые с течением времени начинают вести себя плохо. Смазка пересыхает и изнашивается. Петли начинают ржаветь, а спустя какое-то время появляется тот самый зловещий скрип, способный вывести из душевного равновесия даже самого сдержанного человека. Чаще всего, чтобы решить проблему, будет достаточно просто капнуть смазки и разработать дверь. Вопрос в том, что капать. Большинство людей скажет, что это должна быть маслянистая смазка. Вариант хороший, однако можно применить для решения вопроса и совершенно неожиданное средство, а именно уксус. Правда, подойдет далеко не любой. Об обычном столовом уксусе можно забыть сразу. Нас интересует только натуральный яблочный или виноградный. Будет достаточно 3-4 капли данной субстанции для того, чтобы решить проблему. Для достижения максимальной эффективности метода петлю рекомендуется разобрать. После этого делается несколько капель на каждый подвижный элемент. Петля собирается обратно и после такого больше не скрипит. Уксус уберет ржавчину и избавит от ненавистных шумов. Если желания или возможности разобрать петлю нет, то пропитывать подвижную часть рекомендуется при помощи ушной палочки или ваты, которая перед этим была опущена в чудо-состав. Можно также использовать обычный шприц для инъекций, однако самое главное – не дать попасть уксусу на деревянные элементы или пол. При этом следует помнить о том, что если за многие годы на петлях собралась пыль и грязь, то перед смазкой следует обязательно удалить. А на этом все. Желаем вам удачи и прекрасного настроения!